Но ну, а я, как всегда, на свидании с тобой опоздал. Я сижу на скамье в прибывающем поезде позднее и смотрю. И опять я тебя потерял, тебя потерял. Сами я знаю отлично, Только мною какой-то неведомый Бог владел. Может, это путей с неглавком отменил электрички, Может, я в самом деле встречаться с тобой не хотел. Опять я тебя потерял, тебя потерял. Я потерял тебя потерял тебя потерял тебя потерял тебя бы Только что прозвучала песня Курский вокзал в исполнении Геннадия Кабинка. Это совсем еще неизвестный московский певец. И песня написана вашим другом, да, Игорем Савином. Игорем Савином. Я смотрю, вы почти не расстаетесь с этими палочками для барабана. Они постоянно у вас в руках. Чем это объяснить? Я все время пытаюсь как вам сказать, ну, а восстановить то, что я делал. Я делал в цирке, значит, у меня был такой маленький трюк, э, номер у меня был, я играл, значит, соло на барабане, потом запрыгивал на барабан, плясал на нем чечетку, и после этого, ну, естественно, это цирк, я прыгал с морталь задний с барабана. Ну, и вот в этот э, период, когда я все это там делал, делал, у меня был такой маленький трючок, я крутил э, палочку, ну, многие крутят палки вот, вот так, э, как-то так, вот все, а я потому что это цирк, и надо было сделать что-то такое. Я вот стал крутить палочку на одном пальце. Вот я показываю вам, как это делается. Вот такая система. Значит, палочка, вот она крутится. Будет...